Уж не знаю. Я говорю, 2 машин вам не хватает? Да. Какой бизнес сделала? Потратить. И когда льешь, то не льется на дорогу, по которой потом ходят собачки. Опа! Да ладно! Господи, ты нарядился? Все у дяди Саши снаряжение? Сразу боксом? Не, наоборот, боксом-то это же вот сюда. А Что подскакивала? Процесс пошел. А иди туда, снизу там. Давай. Да, запрыгнул. Давай, Лёх. Стой! Дурак! Сейчас будет влог. Снимай! Малкин, ёпсель! А? Давай, езжай! Вот твое! Это мы. Чё? Попали. Тихо, спокойно. Включай спокойно. Это у нас. Это плохо. Это очень плохо. Местный гид. Guide. Would you please? Excuse me. What is the Cuba Libre. This is a forest road. This is a forest road from Городище. From Городище. Ну да. Не, ну вот в эту чаще можно проехать? Ну, знаешь. А это официальная федеральная трасса. Ах ты так? Дрянь такая. Вот дрянь. Ну все, забираемся. Чуть не раздавили. Как она тут включается? Да, между прочим. Жене будет помогать. О, Леша. Что за фильм?
еще попу мыл, между прочим. Этот человек мне еще попу мыл. Подходи, я туда подходи, я туда потащу. Вы на себе же и нести будете. Я думаю, он не пойдет. Только если с гитарой. Только если с гитарой пойдет. С непромокаемой. Не, вот сейчас налево ты увидишь, у нас стоит. Вот сейчас с этой Нет, вот туда вот надо. мы ездили. Налево, вот, па, налево поворачивай. Нет. Едь налево, вон, вот. Вон, горит, хватит. Мы туда ездили, мы искали здесь брод. Все, объездили. Не, на квадрике мы проехали. Включайте. Вот их крутят, а они толпами крутятся внутри. И все, вот мы почти сняли. Какие? Лося. Это надо вот через эти кусты, вон туда. Вот Пойдем, там. иди покажи, что ты. Да я крутить буду, иди, все. Не попшикаешь палец, они палец откусят. Да, они вообще любые дырки. Так это сейчас вечер. У меня вообще был Кто-то, кто снимал, приезжал.